Привет, ну чё, Моргенштерн выпустил дисс на Оксимирона, значит, вот, мне очень интересно, мне даже кто-то сказал, что, ну, написали, что это хорошо, вот, что это хорошо, дисс Моргенштерна на Оксимирона, что он якобы там застелил, и мы с тобой, значит, спешим в этом удостовериться. Это Моргенштерн, откуда, блядь, пока не понял. Специально для богатей мюзик, слушайте мои рифы. Рэперы стареют, понимаем, может. Все мы постарели, но не так же, как ты. Говоришь, ты не гуф, ты долбоёб. Все мы давно знаем то, что ты Оксимирон. Понимаем, больно, когда мало нолей. Когда не хватает СПБшных солей. Понимаю травму, жалко тебя, милый мой. Трудно быть жертвой публично изнасилованной. 5-0, сука, 5-0. 5 лет тишины, затем проебанный альбом. Я слышал это все, когда был, как ты, сука, ростом. Красоты тут ноль, тут только банкротство. Ты мой читатель, все читаешь в нашем чате. Я послушай войсы, наконец, ну, Окси, ну, пожалуйста. Кладу кумиру, я салупу на могилу. Поверить не могу, а начиналось так красиво. Так красиво. Говно. Залупа, пенис, хер, давалка, хуй, Мирон, бледина, головка, шлюха, жопа, член, говно, залупа, пенис, хер, хуй, Мирон, бледина, головка, шлюха, жопа, член, говно, залупа, пенис, хер, хуй, Мирон, бледина. Меня вялым попытался трахнуть дед, он попытался. Все попутал, мне же не 15 лет. Тысячи подъебок, дядь, их было две. Всего лишь две. И в 22-м году ты чё, бля, Моргенштерн? Трек за треком, чартов нет, я понимаю, больно. Хотя стоп, ты же не знаешь, чё это такое. Мирону нужно дать леща, он никого не троит. Но порвет любого за лирических героев. Называется грустный трамбон. Там треки будет больше флоу, чем за всю твою карьеру, сука. Ты убедил здесь на гофа, избылись твои мечты. Даже ебучий батл рэп, блять, позрадил не ты. Мне не обидно от лайнов и прочих хуеты. Но мне больно от того, какие у тебя биты. Реальная гиперболы ректальной кибернетики. Со смыслом, нахуй. На твоей кровати ебутся педики. Тебя хватило лишь на слабый пол куплетика. Смотри, как это делают короли маркетинга. Не, стоп, убери бит, короче, и верни потом его. Хоть себе признайся, почему решил ответить мне. Мог бы написать, но ты посоришь в интернетике. Ты выбрал меня, хоть тебя тесит каждый третий, да? Тебе не обидно, тебе просто нужны рейтинги. What the fuck, раньше было лучше, я согласен. Слушай, это круто. Верни мне Мирона, что мечами выпускал. Горгород залупа, ведь я не люблю читать. Я слышал уродство, когда выйдет красота. Ты так смело базаришь, блять, за политику. Тексты без конкретики, проверены юристами. Съебался по-английски, по паспорту, блять, английскому. Ладно, ты не скользкий, меня убила Марка. Ну слушай, это прикольно. Все, пацаны, меня убила Марка. Это качает. Мак, привет, это Кира. Пошел нахуй. Вот так вот. Вот такая история прикольная. Ну слушай, я прям под впечатлением. Это было хорошо. Это было хорошо, это звучало, это было смело, это было визуально круто, да? Вот, это было по фактам, по идее. Как ни крути, вот, Оксимирон, там, батя, отец, там, да, как его ни называй, последнее время, да, ну, так не залетает, как раньше когда-то он, да, залетал. Ну, то есть, хуя себе, да?
Я, кстати, хочу послушать Дисна Гуфа. Давай послушаем Дисна Гуфа. Что там за история вообще?